Всем привет! Есть вот такой хайер. Проблема в чем? Его включают, он мигает, полосы во всю эту, смотреть вообще нереально. На телеке 50-я диагональ. Я приехал, забрал, то есть снял со стены, транспортировал к нам в офис, продиагностировал, вывел в такое состояние, и, соответственно, потом вернул его на место. Проблема была с панелью матрицы. В идеал, конечно, такое не вывести. Вот такие полосы есть, да? Но, по крайней мере, хоть как-то смотреть можно. Сколько бы взяли денег за такой ремонт?